охранок. перед работы добрый. Не знаю, годинку какую-то. Посижу, подивимся. Поставил сегодня на варенье бойлы э, с мясным вкусом. И те, что у меня были. без мясного там тигровый горих там уже есть боевая процедура, что я заметил, что бойлы процедура идет А там одна параша стоит и на плавающей. Поп-ап. Пытаемся что будет, что не будет. Запускаем очередного карпика. По Полтора кілограмчика. Надіюся, що він приживеться. Ну, в принципі, він дихає. Треба його ну, трохи почекати, щоб він вже розшиповився і сам поплив. Ну, о, вже добре, вже на бок не лягає, вже він так стоїть. Перевертається ще. Поки ще на бок трохи перевертається. До його треба так поставити, щоб він отут десь постояв. Або по-так подбрване. Вот. А ну Что, подсак убрать их? Большой? Не Давай. Ему не дадим уйти. Хороший, хороший. Хороший, хороший. Опа. На ну, что-то наступил.

так, подсакую да. Большой. Ух ты, мать. Тихо, тихо, тихо. Где он? Вот это я поднимаю. Ну, давай как-то... А, вытягивай. Вытягивай. Затерпился. Да, оно. Ну спокойно. Ну, ну, поменьше чуть-чуть, чем -чуть, тут не сразу хорошо. Хоть... Хоть видосик заснять, пока Леха не ушел. Так, так там не фиаси, там такой за килограммчик, да? Ну да, любой. Не, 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 не. Видео я же это. Олег, я тебя скоро сделаю этим тоже напар... напарником по видео. Там в Ютубе я вычитал, можно внести еще одного человека, ну, с обладателем, понял, этого сайта. Так что когда будем бабки уже зар... зарабатывать. Там вроде бы удочка перегнутая. Не-не-не. Ага. Давай, беру подсаку. Потемнит. Да, не небольшой. небольшой? так, а, ну, вот так, я... так Я, я стараюсь к не привыкать, но уже как так ну, не, не все равно грамм такой ну, 300 так, Вот возле меня дом, прямо за мной вот это.